Сегодня я расскажу тебе о выражении «сделать шишку». Это выражение, которое ты можешь использовать как в формальном, так и в неформальном контексте. Hoy te hablo de la expresión hacer piña. Es una expresión que puedes utilizar en contextos formales e informales. Зинедин Зидан провел собрание со своими игроками, чтобы сделать шишку. Zinedine Zidane había hecho una reunión con sus jugadores para hacer piña. Сегодня я расскажу тебе о выражении «сделать шишку». Это выражение, которое ты можешь использовать как в формальном, так и в неформальном контексте. Hoy te hablo de la expresión hacer piña. Es una expresión que puedes utilizar en contextos formales e informales. Выражение «сделать шишку» довольно простое. В нем всего два слова. La expresión hacer piña es bastante sencilla. Solo tiene dos palabras. Зинедин Зидан провел собрание со своими игроками, чтобы сделать шишку. Zinedine Zidane había hecho una reunión con sus jugadores para hacer piña. Сегодня я расскажу тебе о выражении «сделать шишку». Это выражение, которое ты можешь использовать как в формальном, так и в неформальном контексте. Hoy te hablo de la expresión hacer piña. Es una expresión que puedes utilizar en contextos formales e informales. Выражение «сделать шишку» довольно простое. В нем всего два слова. La expresión hacer piña es bastante sencilla. Solo tiene dos palabras. Наверняка ты знаешь глагол «hacer». Это один из самых базовых глаголов в испанском языке. Seguro que conoces el verbo hacer. Es uno de los verbos más básicos del español. Зинедин Зидан провел собрание со своими игроками, чтобы сделать шишку. Zinedine Zidane había hecho una reunión con sus jugadores para hacer piña. Наверняка ты знаешь глагол «hacer». Это один из самых базовых глаголов в испанском языке.
Seguro que conoces el verbo hacer. Es uno de los verbos más básicos del español. У глагола «hacer» в словаре около 58 различных значений. 58. Просто с ума сойти. El verbo hacer tiene unos 58 significados diferentes en el diccionario. 58. Una pasada. Выражение «сделать шишку» довольно простое. В нем всего два слова. La expresión hacer piña es bastante sencilla. Solo tiene dos palabras. У глагола «hacer» в словаре около 58 различных значений. 58. Просто с ума сойти. El verbo hacer tiene unos 58 significados diferentes en el diccionario. 58. Una pasada. Самое распространенное значение глагола «hacer» — это изготавливать, строить или производить что-то. Например, вчера я сделал торт. El significado más habitual de hacer es fabricar, construir o producir algo. Por ejemplo, ayer hice una tarta. Наверняка ты знаешь глагол «hacer». Это один из самых базовых глаголов в испанском языке. Seguro que conoces el verbo hacer. Es uno de los verbos más básicos del español. Самое распространенное значение глагола «hacer» — это изготавливать, строить или производить что-то. Например, вчера я сделал торт. El significado más habitual de hacer es fabricar, construir o producir algo. Por ejemplo, ayer hice una tarta. Я работаю в компании, которая делает дома. Это означает, что моя компания занимается тем, что строит дома. Trabajo en una empresa que hace casas. Significa que mi empresa se dedica a construir casas. У глагола «hacer» в словаре около 58 различных значений. 58. Просто с ума сойти. El verbo hacer tiene unos 58 significados diferentes en el diccionario. 58. Una pasada.
Я работаю в компании, которая делает дома. Это означает, что моя компания занимается тем, что строит дома. Trabajo en una empresa que hace casas. Significa que mi empresa se dedica a construir casas. Другое довольно распространенное значение глагола «асер» — это выполнять некое действие, выполнять некую задачу. Otro significado bastante habitual del verbo hacer es realizar una acción, realizar una tarea. Самое распространенное значение глагола «асер» — это изготавливать, строить или производить что-то. Например, вчера я сделал торт. El significado más habitual de hacer es fabricar, construir o producir algo. Por ejemplo, ayer hice una tarta. Другое довольно распространенное значение глагола «асер» — это выполнять некое действие, выполнять некую задачу. Otro significado bastante habitual del verbo hacer es realizar una acción, realizar una tarea. Дети, когда приходят домой после школы, должны делать домашние задания. Los niños, cuando llegan a casa después del colegio, tienen que hacer los deberes. Я работаю в компании, которая делает дома. Это означает, что моя компания занимается тем, что строит дома. Trabajo en una empresa que hace casas. Significa que mi empresa se dedica a construir casas. Дети, когда приходят домой после школы, должны делать домашние задания. Los niños, cuando llegan a casa después del colegio, tienen que hacer los deberes. Домашние задания — это задания, которые учителя задают ученикам на следующий день. Los deberes son las tareas que los profesores y las profesoras encargan a los alumnos para el día siguiente. Другое довольно распространенное значение глагола «асер» — это выполнять некое действие, выполнять некую задачу. Otro significado bastante habitual del verbo hacer es realizar una acción, realizar una tarea.
Домашнее задание — это задание, которое учителя задают ученикам на следующий день. Los deberes son las tareas que los profesores y las profesoras encargan a los alumnos para el día siguiente. Мой сын сделал домашнее задание. Эта фраза означает, что мой сын выполнил домашнее задание, закончил свою домашнюю работу. Mi hijo ha hecho los deberes. Esta frase quiere decir que mi hijo ha realizado los deberes, ha terminado sus tareas. А дети, когда приходят домой после школы, должны делать домашние задания. Los niños, cuando llegan a casa después del colegio, tienen que hacer los deberes. Мой сын сделал домашнее задание. Эта фраза означает, что мой сын выполнил домашнее задание, закончил свою домашнюю работу. Mi hijo ha hecho los deberes. Esta frase quiere decir que mi hijo ha realizado los deberes, ha terminado sus tareas. Моя сестра показывает фокусы. Означает, что моя сестра занимается фокусами. Она выполняет трюки, чтобы развлечь людей. Mi hermana hace trucos de magia. Significa que mi hermana se dedica a la magia, realiza trucos para entretener a la gente. Домашнее задание — это задание, которое учителя задают ученикам на следующий день. Los deberes son las tareas que los profesores y las profesoras encargan a los alumnos para el día siguiente. Моя сестра показывает фокусы. Означает, что моя сестра занимается фокусами. Она выполняет трюки, чтобы развлечь людей. Mi hermana hace trucos de magia. Significa que mi hermana se dedica a la magia, realiza trucos para entretener a la gente. У глагола «ассер» есть и другие значения, но эти два самые важные — создавать что-то или выполнять некое действие. El verbo hacer tiene otros significados, pero estos son los dos más importantes: construir algo o realizar una acción. Мой сын сделал домашнее задание. Эта фраза означает, что мой сын выполнил домашнее задание, закончил свою домашнюю работу.
Mi hijo ha hecho los deberes. Esta frase quiere decir que mi hijo ha realizado los deberes, ha terminado sus tareas. У глагола «ассер» есть и другие значения, но эти два самые важные — создавать что-то или выполнять некое действие. El verbo hacer tiene otros significados, pero estos son los dos más importantes: construir algo o realizar una acción. Что такое пинья? Самая известная пинья — это фрукт. Во многих местах он известен как ананас. ¿Qué es una piña? La piña más conocida es una fruta. En muchos lugares se conoce como ananás. «Моя сестра показывает фокусы» означает, что моя сестра занимается фокусами. Она выполняет трюки, чтобы развлечь людей. Mi hermana hace trucos de magia. Significa que mi hermana se dedica a la magia, realiza trucos para entretener a la gente. Что такое пинья? Самая известная пинья — это фрукт. Во многих местах он известен как ананас. ¿Qué es una piña? La piña más conocida es una fruta. En muchos lugares se conoce como ananás. У глагола «ассер» есть и другие значения, но эти два самые важные — создавать что-то или выполнять некое действие. El verbo hacer tiene otros significados, pero estos son los dos más importantes: construir algo o realizar una acción. Что такое пинья? Самая известная пинья — это фрукт. Во многих местах он известен как ананас. ¿Qué es una piña? La piña más conocida es una fruta. En muchos lugares se conoce como ananás.